21 ноября 2024 года. День зимнего солнцестояния сегодня. В этот день надо обязательно побыть на природе, чем я и займусь сегодня. Стартовал в 11:18. Хочу пройти на лыжах не меньше 10 километров и не больше 20. Кто-то уже даже елочку к Новому году приготовил в лесу, в тайге. Это, наверное, тот, кто эту лыжню сделал. Лыжню в истоках большого тайгата. Следы животных, пытаюсь понять, чьи. Здесь все разрыто копытами. Такое ощущение. Да, это копыта. Вот они все тут рыли, разрывали землю, что-то искали. Раньше я здесь не видел такого. Но почему разрывают, я думаю, потому что снега еще мало, они могут туда снег этот разрыть. Когда снега побольше, тут будут сложности. И вообще я раньше не видел такого здесь. Именно здесь. Сегодня самый короткий день в году и самая длинная ночь. Вот, собственно говоря, где я и застал момент зимнего солнцестояния в 2024 году. Нахожусь я на горе. На горе солнца не видно, потому что облачно. Но я знаю, что сегодня самый короткий день и будет самая длинная ночь в этом году. Началась астрономическая зима, настоящая зима. Но с каждым днем день будет становиться длиннее, а ночь короче. Теперь все пошло к весне дело. Зима началась, значит дело пошло к весне. Решил на обед встать. Ну и чтобы не мерзнуть, костер разожгу. Тем более сегодня солнцестояние, нужно обязательно костер пожечь.
Вот таким образом отмечаю день зимнего солнцестояния в тайге, на горе. Жгу костер, очищаюсь духовно и физически. Живое тепло костра пробуждает во мне инстинкты древние. Разгорается мой костер. И тепло от него идет. Я остановился. И сразу стало прохладно. А костер разжег, когда все, тепло пошло. Он сейчас меня будет греть, пока я здесь стою. Дров много вокруг. Вон сушнинка готовая. Тебе только надо так раз наклонить. Опа. Вот. Пожалуйста, жги костер. Большой можно костер сделать. Сейчас напилим ее. Чего не пожечь? Когда дрова не проблема. О, пила, ножовка китайская за 300 рублей покупал. Классная ножовка за 300 рублей, отлично пилит. И главное, у нее лезвие не лопается, как у силки, у пилсилки японских. И цена в 10 раз дешевле. Ага. Да, огонь — это жизнь. Такая сушнинка. Нет, тут дальше уже пилить нецелесообразно, ее уже толстая. Просто положим ее вот так, пусть сгорает. Разгорелся мой костер. Ой, хорошо. Красота.
Как-то ехал я перед Рождеством, погонял коня гужевым хлыстом на моем пути. Черный лес стоит, кто-то в том лесу воет и кричит. Господи, помоги! Эх, одолели меня эти враги! Николай угодник защити! Эх, одолели черти, мать их, эти! Эх! На горе, в тайге, в день зимнего солнцестояния. Вот как надо проводить этот день. С костром, а не дома на диване лежать. Горы в тайге непростые места. Не зря на них шаманы ходят на гору. И в бубен бьют. С этой горы множество рек начинается. И вообще гора это очень интересная. Такая интересная. Горы место силы. Даже небольшие горки. Как эта. У нее высота 306 метров. Но здесь интересно побывать, возвращаться сюда. Костер догорает. Но от углей еще можно греться еще долго. Они жаркие. Снега мало в тайге. Для этого времени года. Для этого дня. Я помню, бывало до метру снега было уже. А сейчас сколько? Вот. Посередину голени. Набралось бы. Специально остановился, чтобы проверить, на какой стороне дерева растет мох. Говорят же, что он на северной стороне растет у дерева. Сейчас проверим, где север. Так вот, мох в ту сторону. Типа вот это северная сторона у дерева. Но на самом деле север там. Вон там север. Поэтому не совпадает. Нельзя моху верить. Или мху. Мхам нельзя верить. Они обманут. Вернулся к машине.
Время в пути 4 часа 32 минуты. За это время прошел 16 километров.